Меня Женя Зелицына зовут. Я директор фонда «На встречу переменам». Наверное, вы привыкли что-то про отчество знать, вот, но я не привыкла. И давайте договоримся, что поскольку у нас неформальная относительно встреча, то я Женя для вас останусь. Ладно? Можно так меня отрастут старшие в университете? Классно. Ну, собственно, что-то я хотела у вас сначала спросить, кто вы такие. Как-то давайте мы попробуем угадать, кто магистратура есть такие? Поднимите. Один. Кто бакалавриат, соответственно, все остальные. Кто гуманитарии? Выше. Кто технари? Откуда вы здесь взялись? Да, не знаю, что вы будете делать. А кто еще бывает? Естественно, природные биологи всякие такие есть. Очень хорошо. Так, теперь осталось угадать, кто гуманитарии, и я более-менее пойму. Журналисты? Так, психологи? Они, конечно, не гуманитарии, но окей. Социологи? Один. А кто еще? Литературоведы? Экономисты? Управленцы? Здесь в основном два факультета, это социально-психологический и экономический. Супер, все, то, что мне и надо. Про социальное предпринимательство, да, поговорим, и так, и так. А экономист себя гуманитарием считают? Мне просто интересно, да? Хорошо. Так, что еще? Третий курс? Четвертый, второй, ладно, поняла. Взрослые, короче, все, значит, поговорим по-взрослому. Тепло, кстати, очень. Ничего с этим нельзя, да? Так, ну смотрите, что я предлагаю вам делать. Я собиралась рассказывать про эволюцию добрых дел, на самом деле даже раньше, чем от волонтерства до современного экономиста, может быть интересно совсем говорить об этом по полном серьезе, и, может быть, даже написать какую-нибудь работу про социальные инвестиции. Вот, но мне хотелось бы, чтобы мы в режиме беседы, да, функционировали. То есть не то, что я рассказываю, вы рисуете там что-то, а потом, значит, уходите. Вот, это потому что я приглашаю вас участвовать. Вот, это субъективная моя идея о том, как может меняться в сторону большей эффективности условное желание сделать добро. Это не научная история, это скорее мой жизненный опыт и работа в фонде. При этом очень важно, я про это буду говорить все это время. А что тут первая парта Юлия свободна? Если вы как отличник посидите. Да, значит, идея не про то, что что-то лучше или хуже. Да, то есть это, вот у меня нет такого, что инфраструктурный фонд лучше, чем волонтер. У меня есть идея, что наша нагрузка и наша эффективность увеличивается по ходу движения, но важна каждая точка. Вот, и все это начинается, это условие. Я ненавижу слова «добрые дела», «хорошие мысли» и все вот это, но без них, к сожалению, ничего не получается пока. Вот, первое, это про мотивацию. Что все начинается с того, что у нас где-то здесь появляется идея, что мы хотим что-то поменять или сделать что-то лучше, чем есть. И мы можем ничего не делать, реально не шевелиться. Вот коллеги не шевелятся, в этот момент думают что-то хорошее, и это явно лучше, чем если бы они думали что-то плохое. Да? То есть это первый микрошаг, который даже на уровне усилий вообще ничего вам не стоит. Да? И при этом любое действие, сделанное с мотивацией, Буддийская республика, вы не знаете, что любая вещь, сделанная с мотивацией сделать что-то хорошее, уже рождает кучу положительных эмоций и впечатлений, которые потом приведут вас к какой-то эффективности. Да? Я предупреждала, что это не научная особенность. Соответственно, дальше может быть маленькое дело. Маленькое дело, которое опять-таки требует от вас очень мало усилий, но вот это про улыбки эти несчастные и вообще вежливое поведение, но может еще какие-то примеры, которые от вас не требуют никаких усилий. Вот вставать со стула не надо, а вы уже что-то сделали, что на эволюции добра как бы на следующем этапе. Есть версии? Кричите громко, если есть. Первый ряд не спрашиваю. Пожалуйста. Есть? Сдать батарейки. Сдать батарейки, да, это действие, но уже мы запомним, это, например, да, технари разбираются, да. Можно пожелать хорошего дня соседу. Да, пожелать хорошего дня соседу. Отлично. Ну, вообще что-то доброе сказать, может быть, кого-то похвалить лишний раз. Да? То есть это не требующие усилия, но по-другому меняющие нашу жизнедеятельность поведением. И для меня важно, что не обязательно проходить через всю эту полосочку, да, чтобы дойти до инвестиций.
Можно на любой точке присоединиться, на любой точке отключиться. Можно вообще быть злодеем, тоже наше дело. Вот, соответственно, дальше про эту бабушку несчастную. Это пример про спонтанное добро. Потому что мы даже батарейки сдаем, скорее всего, мы заранее подумали, что-то прочитали, узнали, куда их сдавать, и что мне за это будет, и сколько мы сэкономим лет Байкалу или еще что-нибудь такое. А это про спонтанное. Шел, поймал бабушку, вот тут у меня есть специальная картинка про это, и ее задавай, значит, переводить через дорогу. Какие-то еще есть у вас идеи, как такого плана, спонтанного, но уже действия? То есть мы уже, да. Уступить место. Уступить место, супер, да. Еще. Подобрать бумажку. Помочь в организации, это, боюсь, что вы заранее должны были... Нет, Это просто шли по улице, что такое сделать? Хорошо. Подобрать бумажку. Подобрать. Супер. Да, мусор подбирать по ходу движения. Ну и наверняка вы это чуть-чуть еще вспоминаете, даже вы все делали что-то из этой оперы. Да? Хотя бы разочек. Кормили какого-нибудь котенка, там еще что-то такое. Вот, это все тоже отлично, но спонтанно, да? Я так заранее все рассказываю, вы, надеюсь, поймете, она получится довести к мысли, которые я веду. Дальше бывает смс с пожертвованием. То есть здесь вы уже чего-то все-таки теряете, в смысле материальное. Если до этого вы когда подбирали мусор, то это скорее вам ничего не стоило. Но это спонтанно. Смотрели Первый канал, там вдруг кто-нибудь заболел, и вы кому-то вдруг спонтанно подправили СМС-ку с пожертвованием или через сайт, это не важно. Важно, чтобы вы не вникали в деятельность организации, не очень знаете, куда эти деньги денутся, и просто у вас спонтанная волна щедрости на вас нахлынула. Там дальше пример от нашего фонда, который я параллельно вам должна как бы 25-м кадром внедрить в мозг, но я про него вам расскажу чуть попозже. Ну, это как, например, есть такой сайт, где всяких куча разных фондов предлагают разово им чего-нибудь пожертвовать. Нужна помощь. Дальше вы можете попробовать делать это системно. И вот это первая точка, переломный момент, когда вдруг мы от спонтанного какого-то импульса переходим к регулярному действию. В чем принципиальная разница для фондов, как вы думаете, между разовым вашим и вашим регулярным пожертвованием? Экономисты мне про вас рассказали. У них стабильный расчет, то есть Правильно. есть сумма, 100 которую пудов. рассчитывают. Да, они могут заранее посчитать, сколько им дадут денег и планировать свою деятельность дальше, чем если мы не знаем про спонтанное кого-то хорошее настроение или плохое. Да, соответственно, это уже место, где мы решаем системно помогать, но еще пока мы один раз подписываемся, это можно сделать, да, и раз в месяц у вас без вас будет списываться эти деньги. То есть вы не должны в этот момент помнить, даже если вы уже забудете, как я, каким фондом вы подписались в какой-то момент. Вот, у нас, конечно, тоже есть благотворительный сервис, который Сильва нам сделала, где регулярно с вас будет списываться, но это в данном случае опять 25-й кадр. Нет, можете фоткать. Звездочка 4 решетка, и вам будут новости от нас и заодно регулярно списываться. Но это пример. На самом деле почти каждый фонд, который системно работает, у них есть возможность подписаться на регулярные пожертвования. Дальше про волонтеров. Кто тут говорил помочь что-то организовать? Волонтером можно быть разово, можно быть системно. Да, давайте, может быть, тоже на картинке, для того, чтобы вы могли пример накидывать. Какие примеры волонтерства? Сейчас есть фонд поддержки волонтеров «Добродом». Они собирают систему ячейку всех постоянных волонтеров. Не на разные мероприятия. Быть волонтером на мероприятии через системную организацию, например. Да, волонтеры на мероприятии что делают? Мероприятия здесь чаще всего поддержка организации, то есть... Проверяют билеты. Вот. Мы выезжали вместе, вот, когда мы помогали, мы тоже были волонтерами на мероприятии, мы помогали, то есть все это таскать, да, то есть столы ставить, буквально. Такая техническая поддержка. Так, отлично, еще. Что волонтеры делают, как вам кажется? Бывают волонтеры, вот то, как вы рассказываете, такие технологические, да, таскать, помогать, проверять билеты, микрофон носить, да, а бывают содержательные. Например, что они могут быть? Выезды к пожилым людям, выезды к детям. Если кто-то профессионально, например, психолог, хочет бесплатно свои знания применять, то он может к пожилым поехать не просто туда, там с ними побыть, но и что-то их там заодно поддержать. Но и то хорошо.
вопрос вашего желания. Да? Бывает еще интеллектуальное волонтерство. То, что наши коллеги из компании партнеров делают. Берут проект, у которого, допустим, вообще нет пиара, и помогают выстроить пиар-стратегию. Да? То есть он в этот момент тоже человек со стула не встает, в смысле никуда не едет, но помогает, это называется интеллектуальное волонтерство, пропон волонтерство. Еще какие-то варианты? Вот про батарейки на самом деле это скорее сюда какой-то кейс. То есть это не совсем волонтерство, но это мы встаем, мы что-то делаем, мы этим приносим пользу, нам за это денег никаких нет, да, бесплатно происходит. Да? И мы при этом на самом деле до конца не несем ответственность за процесс. Да? Потому что захотел, сдал. Захотел, поехал к пожилым людям. Захотел, пошел, потаскал коробку. Не захотел, остался спать дома. Вам за это максимум напишут смс-ку «ты чё?», да? Но, в общем-то, ничего вам за это не будет. Вы не клялись, не обещали. Если вы взяли под волонтерство какого-то одного ребенка, так и есть программа детских кормить, ну, вам максимум нужно с ним завершить ваши отношения. Да? А дальше следующая принципиально меняющаяся точка – это стать сотрудником организации, которая творит это самое добро. Да, здесь в чем принципиальная разница? Что, во-первых, у вас появляется зарплата, это может быть приятно, да? Но появляется невозможность сбежать в любую секунду и слиться с этого дела. Да? То есть это вторая точка переломная на нашей линии эволюционной, что мы берем на себя ответственность и какое-то время ее несем. Соответственно, очень часто волонтеры превращаются в сотрудников НКО. Прям вот это вот, те, кто волонтером грешите, имейте в виду, что есть такая линия. Ну и, соответственно, можно пойти чуть дальше и побыть чаще всего, или побыли сотрудниками, им что-то не понравилось, естественно, или им захотелось сделать, как вы не захотели, и они открывают свою организацию. Но здесь, в принципе, все то же самое, только вы совсем никуда не можете деться. Вот, то есть прям очень долго вас вымывать из всяких разных видов мастей, да? Это прям была одна линия, у которой у нас было два переломных момента. Со спонтанного на регулярное и с регулярного на то, где мы еще несем ответственность. Да? Вот, дальше, ну это вот как из примера фонда, может, ну, наверняка вы сами знаете, здесь у вас есть и свои местные общественные организации, я точно не знаю, да, и федеральная, так или иначе, работа. Вот, а дальше можно попробовать по-другому чуть-чуть посмотреть на решение проблемы. Это может быть, многие из вас знают, вы знаете, что такое социальный предприниматель? Нет? Это, наверное, нормально. Новое достаточно понятие, и мне очень важно донести мысль, что это не лучше, чем все, что мы говорили до этого, это просто другое. Да? То есть здесь мы не оценкой занимаемся, у нас не конкурс красоты, а просто некое другое понятие. Вот смотрите, у нас есть бизнес. У него какая главная цель? Должно быть подписано, но мы еще расскажем. Бизнесмены, кто скажет? Так, умеет читать. Это хорошо. Да, то есть деньги. Каждый бизнесмен, себя уважающий перед Новым годом, пересчитывает, сколько у него там, такой, какой я молодец, у меня очень много. Или как все плохо, у меня очень их мало. У некоммерческой организации, да, то, что мы здесь назвали социальный сектор. Цель какая? Там написано, вы мне скажите. Сложный вопрос. Приносить пользу. Но на самом деле это не значит, что предприниматель не приносит пользу. Обычный бизнес, тот же какой-нибудь, допустим, таксопарк, приносит пользу, потому что я смогла быстро сюда попасть. Да? Но при этом он не меряет свой эффект тем, сколько девочек, которые опаздывали на лекцию, он вовремя привез, ну или там с маленьким опозданием. Он все равно считает деньги. У социального сектора тоже есть деньги. И они могли бы даже считать, мы столько-то пожертвований грантов привели, какие мы молодцы. Но они это считают. Но главным, они считают, какое изменение они создали. И что касается классических НКО, это, знаете, есть такое выражение «тушить пожар». То есть что случилось, вот заболел ребенок, и они быстро-быстро собирают деньги и везут его лечить. Или там, не знаю, заблудилась бабушка, все побежали ее искать. Или там очень много бездомных животных нашли, они их всех поймали и отвезли в приют. Да? То есть это условно последствия. И в частной некоммерческой организации есть зависимость от грантов и пожертвований. То есть если им кто-то дал денег,
Они работают, а если нет, то нет. Да? Социальное предприниматель – это не то и не другое. Это не какой-то бизнесмен, у которого проснулся в совести, он стал творить добро, или не какой-то ужасно корыстный НКОшник, который стал зарабатывать на болях и проблемах других людей. Да? Это нечто третье. Вообще, вот, это очень важно, да, здесь понять, что это не тот и не тот. Это новое. Это некий человек, чаще всего, который видит острую проблему, придумал инновационный способ ее решить. И он хочет зарабатывать деньги, чтобы быть независимым от грантов и пожертвований. Да? Здесь мы с вами должны прям договориться. То есть свой успех он будет мерить долгосрочными социальными изменениями, а осуществлять он их будет за счет тех денег, которые он сам заработал. Он очень часто совмещает, потому что он привлекает и пожертвования, и гранты, и чего-то такое зарабатывает. Но все он это делает для того, чтобы инвестировать свою прибыль в свою текущую деятельность. Да? Сейчас вышел закон, вот он кусочек этого осваивает, да? Потому что это европейская тема, она у нас приживается кусками. Соответственно, если вы будете читать, наверняка те, кто экономисты вам заставят вас читать про социальное предпринимательство в законе о малом и среднем бизнесе, вот имейте в виду, что это ее часть всей большой философии социального предпринимательства. Да, здесь есть вопросы? Нету? Понятно, у меня получилось? Да, точно. У вас вопрос потом. Ну что? В законе система юридическая, это ООО, ИП, или это кого все-таки И то. Но вот в законе сейчас внесли поправки про коммерческую компанию, то есть ИП или ООО. Но на самом деле, свои, чаще всего у социального предпринимателя два юрлица. И такое, и такое. Чтобы гранты собирать на одно. Но это уже, на самом деле, если у кого-то есть идеи своего проекта, мы можем отдельно чуть-чуть посоветоваться. Дальше мы помним, да, что мы все еще эволюционируем. И можно стать кем-то, кто поддерживает НКО или социальных предпринимателей. Здесь я буду рассказывать про нашу работу. Да, то есть здесь у нас есть 3 логотипа, на самом деле их больше. И понятно, что если есть общественная палата или какая-то организация, которая именно НКО развивает, она тоже сюда относится. То есть это кто-то, кто понимает, что вот есть эти прекрасные люди, которые хотят менять мир, но, возможно, им чего-то не хватает. И этот кто-то, то, что им не хватает, им дает. Соответственно, таким образом, он, помогая одному, помогает большому количеству. Очень хитро, да? Соответственно, это то, чем мы занимаемся, чем занимаются наши коллеги. Мы находим таких людей, вас, говорят, аж 42 в этом году нашли пока, во всяком случае. Даем им денег, компетенции, образовательные программы, менторов и наставников из сферы бизнеса, пиар, и стараемся их всех подружить между собой по всей России, чтобы они могли друг от друга подпитываться. И таким образом мы создаем инфраструктуру, в которой они развиваются. Наши коллеги делают примерно то же самое. Фонд «Наше будущее» дает беспроцентный займ. То есть это для тех, кто уже чуть-чуть более устойчиво себя чувствует и готов его вернуть. А коллеги из Impact Hub Moscow, может быть, вам особенно интересно, у них много программ поддержки для именно молодых социальных предпринимателей до 30 лет. Хотя тоже молодые. Но как минимум команда должна наполовину состоять из людей до 30 лет. У них есть такая программа, называется Social Impact Award. Если у вас есть какой-то проект или какая-то идея, то можно почитать и попробовать подавать заявки. Как минимум вам дадут обратную связь. Да, что хорошо, что плохо. Да? Договорились здесь, что это дело, если вы вдруг хотите, вдруг проснетесь с утра и поймете, что мне надоело улыбаться и таскать бабушек через дорогу, я хочу системно менять мир, то, может быть, вам захочется сделать инфраструктурную свою организацию или активную работу. Ну, дальше. Начинается то, ради чего я об этом все рассказываю. Значит, абсолютно, ну, а тут у нас слово инвестирование подчеркнуто и выделено с помощью экрана. Значит, мир понял весь большой, что капитализм сам себя убьет. То есть мы будем только зарабатывать деньги, как в примере про предпринимателя,
то потом у нас останутся только деньги. Но это не у всех. И будет очень грустно, потому что экология вся разрушится, люди все выгорят, проблемы социальные не решатся, расслоение будет большое, и в долгосрочной перспективе это не ведет ни к чему. Также люди как бы поняли, коммунизм не сработал, да? Тренировались, но не работали. И начали думать, что может быть еще такое, что будет, с одной стороны, удовлетворять наши материальные задачи, но при этом еще решать социальные проблемы. И так постепенно, очень медленно мы идем к инвестициям. Что это такое? Это когда я социальный предприниматель. Я решаю острую социальную проблему. У меня есть инновационный эффективный способ. Я измеряю свое воздействие. Я точно знаю, что с помощью моей работы действительно у тех, кого я хочу, чтобы что-то поменялось, меняется. Да? Но при этом я хочу быть эффективным. Знаете, что бизнес, да, у нас все любят. Потому что там есть, по идее, эффективно простроенные бизнес-процессы, эффективное использование денег и все такое, да, выстроенное. И я беру инвестиции и их возвращаю. То есть так же, как обычный предприниматель. Можно у меня купить долю или дивиденды я буду выплачивать своему инвестору. Но я ищу такого инвестора, сразу со второй точки мы можем вместе поговорить, ищу такого инвестора, которому не важно вернуть только деньги. Ну, не вернуть, а заработать, да? А еще такого инвестора, который хочет и тоже думает о том, чтобы мир менялся. Соответственно, если я такой инвестор, то у меня, допустим, лишних $100 миллионов. Я не знаю, куда их деть. И при этом меня, допустим, очень сильно беспокоит проблема, не знаю, женщин, переживших насилие, оказавшихся в трудной ситуации, которые там, бросают своих детей в детском доме из-за этого. Ну, например, я хочу найти такой проект, куда я вложу свои $100 миллионов и верну эти деньги или заработаю на нем, и при этом этим женщинам принципиально для них изменится ситуация. При этом, если я инвестор, я понимаю, что я верну их медленнее и меньше, скорее всего, чем если я куплю нефти, недвижимость. Но я просто хочу быть своим неприличным. Обычно больше всего зарабатывают там на калашников, там еще что-нибудь такое, да? Вот понятно, да, что я вдруг так дорос, как инвестор морально, до того, что я хочу делать так. И в России этого практически нет. Сейчас есть несколько, реально несколько, по пальцам пересчитать, сделать инвестиций, которые мы пока еще не знаем, чем кончатся, потому что они только новые, это всегда долгая история, потому что социальные изменения – это всегда долго. И в мире тоже есть совсем чуть-чуть. Ну, то есть там есть типа большой объем рынка, $179 миллиардов инвестировали в социальное предпринимательство, но на самом деле пока никто еще не померил, не прошло те 20 лет, чтобы увидеть, что из этого получилось. Но это то, зачем будущее. Потому что уже скоро никому не будет интересно просто покупать и продавать ради денег. Никому не будет интересно жертвовать благотворительные фонды так много, потому что они решают последствия проблемы, но не решают причину, не смотрят системно. А мир при этом будет, как знаете, эта эволюция всегда, природа всегда стремится к хаосу. Если дует ветер, то вас никогда листочки не сложатся в ровные пачки. Мы с вами все порядочим, а ветер все раздувает. Да? То есть, соответственно, если этого всего не делать, то все превратится в большой бедлам очень быстро. Вот. И, соответственно, последнее, что я хотела вам показать перед тем, как мы можем это все обсудить, это называется айсберг проблемы. Всегда социальные проекты решают какую-то проблему. Если вы придумали социальный проект, который не решает проблему, то вы не придумали социальный проект. Вы чем-то занимаетесь, хобби у вас такое. Даже обычный предприниматель чаще всего все равно ищет нишу в том, чтобы решить чью-то проблему. Да? То есть, в принципе, мы всегда идем от проблемы. И дальше наш выбор, как мы на нее смотрим. Мы смотрим с вами, например, сверху вниз. Тут это перевод с английского, поэтому может быть немножко странно по-русски, но мы попробуем разобраться. События. Я на таком примере про крышу вам расскажу. У нас, допустим, течет вода с крыши. Да? Это событие. И мы можем что с ней делать? Ну, какие варианты? Вытирать и ремонтировать, да? Два варианта. Правильно. Если мы вытираем, то это событие.
Заремонтируем нам все далеко, потому что мы можем подставить ведро. Или мы можем знать, что дождь сюда идет по пятницам, там, или, не знаю, только летом, и тогда у нас всегда стоит ведро, когда это время года. И это все будет либо событие, либо паттерны. Паттерны в смысле привычное поведение. Потому что если моя бабушка ставила туда ведро или вытирала, мама, я, все соседи, то почему я этого должен не делать? И тогда у нас, если мы с вами социальный проект, который занимается событиями, мы можем что сделать? Продавать ведра, правильно? Тряпки. Можем делать мастер-класс по созданию ведер самим, лепить их из глины. Система обмена ведрами среди каких-нибудь уязвимых. То есть понятно, да, что мы в районе этих двух можем придумать очень много разных проектов. Да? Получилось здесь. А может быть, мы хотим подумать действительно, что там в крыше нашей не так, и попробовать ее чинить. И тогда у нас уже будет проект на серии структуры. Да? Мы можем посмотреть, может быть, у нас во всем районе как-то изначально неправильно строили дома. Ну или правильно, но ненадолго. Что эти крыши все у всех в одинаковом месте протекают. Поэтому, кстати, не сказать, например, прямой. И дальше мы, может быть, с вами узнаем, что есть какой-то закон, который запрещает чинить крыши чаще, чем сколько-то. Или запрещает использовать какие-то материалы почему-то, потому что 200 лет назад их было нельзя, и поэтому у всех одинаковая проблема. И тогда, может быть, мы с вами начнем работать на уровне законов, чтобы их менять, чтобы нам разрешили чинить столько, сколько мы хотим. И, может быть, мы столкнемся с очень большими вот культурными примерами, что почему нельзя менять этот закон. Да? Понимаете, о чем речь? Можем сейчас разобрать несколько примеров ваших и моих, чтобы здесь вы как-то привыкнуть. И понятно, что мы никогда не поменяем, в всяком случае, с помощью социального проекта, это вот последнее странно пудровым цветом выделенное про человеческую природу, да, потому что мы какие-то, какие есть. И совсем нас не сломить. И, может быть, всякие разные диктаторы прошлого века пытались как раз вот с этим работать, но тоже не очень получилось. Вот. Но так или иначе мы должны, делая наш проект, осознавать все вот эти слои и самим решать, на каком мы хотим работать. И все важны. Да, давайте попробуем про бездомных людей. Здесь я на самом деле не уверена, что это такая большая проблема, как у нас. Но там, не знаю, в Москве, в Питере очень много бездомных людей. Они везде ходят, у них очень большие сложности, к ним как все относятся очень негативно. Я бы здесь не видела, наверное, есть, но не видела. И что мы, давайте придумаем разные проекты. Проекты, потому чтобы вот верхней вершину айсберга, что можно с ними сделать? Денег дать на обед, да. Еще что? Еще что можно дать обед? Пункт питания, да. Можно даже им одежду дать. Но это не решит их проблему, они не перестанут быть бездомными. Давайте придумаем какой-то вариант более такой, на уровне красный. Помочь оформить документы. Угу. Найти жилье, работу, да, организованно. Еще что-то. Может быть, узнать их историю, что с ними случилось, и там искать причину, да, потому что кого-то, ну, часто история, человек вернулся из тюрьмы, его жена не пустила домой, и все, то есть он, в принципе, не собирался быть бездомным, он даже может не пить, и там в тюрьме он оказался случайно. Ну, например, да, соответственно, когда работает с его вообще системой отношений с людьми, искать эту жену, искать, ну, родственников, помогать нам настроить эти связи. Да, понимаете разницу? И это не значит, что его не надо было кормить. Даже если его не покормили, то некому, скорее всего, уже документы восстанавливать. Да? То есть поэтому и то важно. Важно, часто просто бывает, что человек видит только вершину, черненькую, и останавливается на этом. И часто бывает, что проект делает человек, который сам столкнулся с проблемой, и тогда есть такой большой подводный камень, что он думает, что как у меня, так и у всех. И тогда он строит весь свой проект вокруг своей жизненной истории, не проверяя, что как у него, может быть, только у него и еще у 3 людей, а у всех остальных женщин, оставшихся одних с детьми, другая история, и по-другому организованные проблемы. И
либо человек приходит извне, и тоже у него есть своя концепция, как помочь. Я вот такой хороший, такой добрый, такой умный, такой богатый, сейчас я всем помогу. И часто он не изучает глубину, и тоже проект просто становится неэффективным, это жалко, потому что деньги там тратит, время тратит, вдохновение тратит, и доверие людей, которые очень сложно заработать, тоже таким образом тратит. Давайте еще пример про плохой и хороший от меня, а потом, может быть, какие-то ваши размышления, вопросы и такое. Плохой. Жил-был молодой человек в Америке. У него все было классно. Он думал, что надо кому-то помочь, и вот он такой суперэффективный, сейчас будет всем помогать. Он съездил в Африку, увидел, что много людей ходят без обуви. Не все, но много. Его это очень тронуло, он подумал, боже, какая мечта, как это ужасно, дети босиком, в школу там далеко, через пустыню, ну вот это все можно представить себе картинку. И он решил, что, конечно, он не хочет зависеть от гражданских пожертвований, он придумал такой бизнес, называется Tom's Shoes, до сих пор существует. Ботинки от Тома, знаете, да? Есть такие, отлично. Дорогие ботинки покупает себе американец, ходит в них, а дешевые, которые включены в стоимость этих дорогих, посылаются кому-то в Африку. И там этот кто-то ходит в них. Типа классный проект. Самому Тому париться не надо, все у него само работает, этих ботинках, деньги сами себя зарабатывают. Всем хорошо. Как вы думаете, в чем здесь его... Я заранее говорю, что это был провал. В чем провал? Хотя классная идея. В чем его ошибка, да, что она не сработала на плюс? Ну, давайте подумаем, что могло случиться в Африке. Из-за того, что им вдруг с неба насыпали очень много ботинок бесплатных. Да, отличная версия, да, нам очень нравится. Давайте еще пособираем. Что ботинки были дешевые, быстро рвались, из-за этого было много мусора. Так, это тоже отличное стратегическое мышление. Ну, и то, да, но основное, что случилось, что там были все-таки какие-то остатки экономики, и люди производили местные какие-то тоже в своем духе какие-то тапки, и еще были еще большие остатки экономики, кто-то чинил их, а благодаря тому окончательно это малое микропредпринимательство убилось. То есть они остались банально без работы, и все последние остатки круговорота денег вообще в этих деревнях просто остановились. И почему так произошло? Потому что он не поехал и не изучил, почему они, собственно, ходят без обуви. Он увидел вершинку и стал их кормить, условно. Да? Соответственно, что они поменяли в этом проекте, что он стал лучше. Они стали производство делать в тех странах, куда они потом это все донируют. Да, то есть они подтянули, увидели проблему на уровне экономическом и подтянули туда работников, налоги, производство. И понятно, что это совсем по-другому стало решать проблему региона. Дальше пример, на мой взгляд, фантастический, вот на мой, как это у нас в России другие проблемы, но так или иначе, остров Борнео. Вы себе представляете, я плохо, но он точно где-то там, где много лиан и тропических лесов. Да, вот эту картинку нарисовали. И там есть орангутаны, знаете, такие большие обезьяны. Я далека вообще от этого очень сильно, но суть в том, что они вымирают. И есть, естественно, природозащитные организации, которых это беспокоит. И они могли бы что сделать, чтобы их спасти, как вы думаете? Правильно, загнать всех их в клетку, и пусть они там размножаются. Так, еще версии плохих проектов. Проанализировать, почему они вымирают. Угу. Правильно, именно это они сделали. Они пошли ниже, да, в красный. И увидели, что они вымирают, потому что вырубаются их тропические красивые леса, где они живут. Им негде жить. И что они могли бы сделать в этом случае? Нести запрет. Дальше могли начать сажать. Да, я сначала про плохой. Это вы к хорошему сразу. Могли начать сажать леса. И тогда было, вау, какой у нас супер глубокий проект. Мы вообще на 2 шага в глубину подумали и спасаем всех обезьян. Но они стали смотреть, почему их вырубают. И как вы думаете, ну логично здесь уже очень легко.
Ну, даже нищее население абсолютно. Им нужно на что-то жить. И они поняли вот эту цепочку, что на самом деле обезьяны, как таковые, для местных жителей им не важно, так же, как и лес, вырубать им не принципиально. Им нужны деньги на банальные вещи из серии медицинского обслуживания. То есть они их опросили, всех поймали, спросили, на что ты потратил то, что ты заработал, за то, что ты вырубил вот эти вот леса. Он говорит, а я сводил жену к врачу, ну, например. И они много там собрали данных, глубокая работа была проведена, и они стали им оказывать медицинские услуги бесплатно. И другие услуги, и образование из серии про экономику и как вообще жить дальше, и оставили все обезьян в покое, и они живут себе прекрасно. Да, это пример хорошего системного проекта, который глубоко решает проблему внутри айсберга. Угу. Давайте попробуем, если какие-то вопросы, мнения, вы что-то такое придумали, или знаете, или наоборот не знаете, или... Нет, видите, я разговаривала. Может быть, сомнения, недовольство, проект инвестиций, что думаете, интересно? Сработает у нас или нет? Мне вообще очень нравится. Может быть, мнение. Нет, ты как хочешь спросить, да? Смотрите, сейчас Витя начнет меня валить. Мы уже тренировались в рту. Ну давай. Я правильно понимаю, что если в результате проекта появляются какие-то благополучатели, на которых, собственно, эти блага и решение проблем падают с неба, то чаще всего это приводит к неприятному кейсу. Ну, то есть, вот, если мы говорим о какой-то бабушке течет крыша, то есть какой-то фонд, который выделяет ей ведра, какие-то волонтеры, которые ходят эти ведра, меняют, заливают, ставят на место. Но, возможно, при такой ситуации она и не захочет, чтобы ее ремонтировали, и это все происходит. Ну, давайте ответим все вместе. Как вы думаете, иждивенческая выработка иждивенческой позиции кому может быть полезна? Роботы как продолжают быть это безумные, и система ситуации хорошо и так помогает, Ну, я считаю, что есть категории целевых аудиторий, которые реально, вот те же бабушки, как раз тот случай, когда они уже не поменяются. То есть, или те же орангутаны, ну как бы вот, ну никак. Да? То есть есть категории, которым никак по-другому, кроме как насильно их не поймать, не поможешь. Но их действительно много меньше, чем нам кажется. То есть дети-сироты, бездомные, смотрела вчера кино какого-то странного на ночь, женщины в сложной жизненной ситуации, которых там не несет на легкие заработки, всем им сильно много помогать снаружи вредно, конечно. То есть основная эффективная работа это по выработке новых у них навыков, компетенций, каких-то возможностей функционировать. Да? То есть если только кормить бездомного, то еще все захотят стать бездомными. Знаете, как в Калифорнии. У них проблема с бомжами, потому что там пособие очень большое. И все палатки вот так ставят, это тепло, хорошо. И они реально не хотят. То есть это их выбор. Да, вот именно, что все хотят стать бомжом в Калифорнии. И почему там эта вся тема, что кто за Трампа, кто против, да? Потому что надоело местным жителям ходить через просто поля палаточные наркоманов и всех. Вот, поэтому классно и то, да, делать. То есть если совсем и бабушкам ведра не покупать, то они тоже. Может, какие-то есть. Если нет, то отлично, пойдем с вами кофе пить. Я вообще не по расписанию, но мне сказали оставить время на вопросы, я оставила. здесь еще присутствует журналист. Я поняла намек. Но пока вы думаете про, если есть что сказать, уж я любые. Что ты хочешь? Какие-то анимации? Не надо. Сколько у вас человек, студентов, журналистов? Не палите. Мы поднимали раньше. Короче, мы проводим конкурс для журналистов. Мы, это фонд, на следующую перемену, принимаем заявки до 6 октября.
Просто не хочу 15-минутную презентацию, чтобы все остальные забыли все, что до этого говорила, показывать. Вот, если вы уже написали или хотите написать и успеете до 6 октября материал про людей, которые вот по этой пирамидке как-то освоились и решают системную проблему какую-то, либо у вас в городе, либо в регионе, либо в стране, и это может быть печатный материал, может быть видео, может быть эксклюзив. Эксклюзив — это не важно, что важно, что вы про этого человека первый раз. То есть никто никогда о нем ничего не знал, а мы взяли его, нашли, и так еще осветили, что захотелось прям к нему присоединиться, то у нас есть там даже какие-то денежные призы, типа там от 20 до 50 тысяч, в зависимости от места. Вот, если зайти на наш сайт, на встречу переменам, и найти там героя перемен с хэштегом, то там про это все есть подробно, это вот именно для журналистов. Ну, собственно, вы можете не быть журналистом, если вы психолог и сделали такой материал, то мы его возьмем и почитаем с удовольствием. Можно быть студентом, можно не быть регистрированным в СМИ, можно у себя в ЖЖ про это все публиковать. Мы в этом смысле очень на релаксе. Спасибо, что напомнила. Ну что, нет? Давайте. С чего вы начинали, чтобы добиться этих результатов? Тихо, результат, потому что я вам все рассказываю. Я начинала с 2 вещей. Одна, наверное, что просто я родилась и поняла, что я не хочу не скучно зарабатывать деньги кому-то другому. Но вообще о себе я тогда еще не додумала, что можно. Я работала в Красном Кресте в Эфиопии 1,5 года, в российском. И это первое разочарование в моей жизни, потому что я была очень такая, мне было 23, мне хотелось творить добро, быть причастной к чему-то вот там прекрасному. Вот, а выяснилось, что давно платная больница, которая использует Красный Крест как просто лейбл, и поэтому туда идут. Если в советское время она была бесплатная для жителей, там задорого работали классные врачи, то сейчас все поменялось, туда едут все, кто не нашел работу в России, вот они поехали в Узбекистане еще и где-то. Вот, в общем, короче, там такое очень своеобразное, 9 месяцев у меня заняло понять вообще, где я работаю, еще 9 заняло свалить оттуда. Вот, но тогда я поняла, что я хочу работать в благотворительном фонде. То есть тогда вот у меня случился переход из спонтанно, потому что я не узнавала, куда я еду. Я слышала Красный Крест и поехала. И потом я работала в обычном фонде, и там у меня случилось второе разочарование. Потому что я поняла, что там люди не измеряют воздействие, они как раз занимаются, а давайте что-нибудь сделаем хорошее детям-инвалидам, а давайте их вводим на экскурсию в лес, а давайте грант. И в итоге ты 3 месяца заполняешь заявку, получаешь этот грант ради того, что один ребенок, ну, в смысле их может быть много, но каждый ребенок сходил на час в лес, и ему сделали экскурсию, что вот так на ощупь сосна, а вот так на ощупь дуб, а это белка. Серьезно. И по-своему дети в эту секунду получали кайф. То есть, по сравнению с тем, что они сидят дома и с ними вообще ничего не происходит, это просто завязанными глазами, там, вот они это все на ощупь, и куча там всего происходило. Но я поняла, что это вообще не решает их проблему. Что от того, что они знают на ощупь березу, сосну и дуб, их жизнь в перспективе не изменится. Да? Ловите? И вот тогда я вообще ушла на фриланс, все, как бы я поработала переводчиком, ничего не делала и думала, что так и буду жить. А потом я вдруг узнала, что есть социальное предпринимательство, где все наоборот. Ты работаешь в фонде, а в итоге помощь там 1000 детей. Потому что те, кому ты помогаешь, помогают это эффективно, весело, измеряя воздействие, думая о том, как, если это никому больше не надо в нашей соцсети, думая про красненькую часть этого треугольника. Вот, наверное, такое. Разочарование мне, как и всем. Спасибо, что спросили, я люблю рассказать. А каким социальным предпринимательством вы занимаетесь? Я не занимаюсь, я занимаюсь помощью социальным предпринимателям. Хотя хотела бы. Если вам интересно, у меня есть несколько идей, которые я мечтаю когда-нибудь перестать быть директором фонда и делать свои проекты. У меня их уже накопилось. Но пока мне нравится помогать социальным предпринимателям больше, потому что это эффективнее, ну, как мне кажется, большему количеству людей получается помогать. Пока. Если вы правильно спрашиваете, или вы имеете в виду, каким проектом поддерживаем? Да. Хорошо. Мне все очень сложно выбирать, это прям мой вопрос, с одной стороны любимый, с другой стороны сложный, потому что
Но мы все, у нас как такая в фонде завелась манера любить все наши проекты, пытаться как-то равномерно по ним любовь распределять. Ну, например, девочки из Архангельска работали в сфере сувениров для компании. И знаете, из шерсти так можно свалять, мне кажется, здесь тоже так делают, всякие валенные вещи. Ну, типа, как валенки, только сувениры. И у них была такая сувенирная компания. А в Архангельске есть какой-то еще народная вещь, валенок, куда надо шепнуть какое-то свое там желание, и оно сбывается. Маленький такой. И они их делали как сувениры, такие маленькие валенки. И очень трогательно, все мило, компанию они их закупали, всем на Новый год, дружно, значит, это можно в машине повесить, там, на елке, еще куда-то. И они вдруг поняли, что если чуть-чуть усовершенствовать, то это отличная вещь для недоношенных детей. Потому что основная, дальше начинается изучение проектов, проблема целевой аудитории, да, что почему они так медленно развиваются, недоношенные дети умирают, потому что они 45% их энергии тратят на то, чтобы себя согреть. Потому что он еще не был готов к нашей температуре, потому что ему мама там теплее. И они адаптировали свое это валяние все. Вот недоношенных. Начали валять не только валенки, но еще шапки, какие-то специальные штуки. Мне нравилось. Специальные какие-то одеялки и все такое. И вот они это продают. Они, собственно, стали первым объектом у нас в фонде, кому дали именно их инвестицию, правда, нашего гранта. Тетенька одна их рассмотрела и вошла к ним, они создали отдельное ООО, вошла к ним в капитал, вообще по полной программе, и собирается их развивать там на уровне B2B, да, то есть чтобы они не в магазине продавали эти вещи, а на уровне больницы и страны. В общем, у нее там как раз бизнес-подход страшно на них воздействует. Ну, это, например. Часто у нас бывают родители, особенно детей, как-то решили свою проблему и хотят помочь другим. Например, папа мальчик с аутизмом замучился с ним ездить, а он в туризме работает всю жизнь, он там гид в Израиле, еще что-то такое. Он замучился с ним ездить в отпуск, потому что им все делают замечания. Потому что дети аутисты, если вы знаете, наверняка психологи знают, ведут себя как умеют. Да? То есть невозможно их организовать как всех остальных. Обычно это дети невыносимые, я не хочу в жизни отдыхать с детьми чужими, а тут уж совсем. И ему все время говорили во всех отелях, что не ходи вообще в самые популярные часы в бассейн, приходи в 6 утра, потому что вот всякое такое. Ему это надоело, он открыл свою турбазу в Псковской области между Питером и Москвой, чтобы было удобно ездить, только для родителей и детей с такими детьми, чтобы они там все буянили, а родители отдыхали. Ну, например, да. Есть один проект сложный, но он как раз не совсем предпринимательский. Наша задача его вывести в какую-то финансовую устойчивость. Эта девушка, как она сама говорит, я мама 4 детей, но один из них, она потеряла одного из них в родах. И вот у нее большой фонд помощи родителям, которые потеряли детей, и психологической, и всякой такой. И вообще она в итоге как раз работает с врачами. То есть она изучила глубину проблемы, поняла, что у нас недостаточно врачи квалифицированы именно помогать в сложных ситуациях, когда роды, и она работает с врачами. Вот. Но если монетизация, естественно, это плохо, потому что такая тема, на которой зарабатывать тяжело. Но вот, например, проект, который наша задача как-то ее научить или как-то поддержать, чтобы она эффективно работала. Театр есть, где дети с синдромом Дауна играют. Ну и разное. Вообще у нас на сайте можно подробнее прочитать. Вот из Улан-Удэ есть сейчас в полуфинале проект про финансовую грамотность для подростков. Как раз мне очень нравится, что он не про особенных детей, а про всех. И нам бы всем не помешало бы тоже мне тоже приобщиться. Не знаю, выиграет или нет, у нас итоги будут полуфинала в начале ноября, а вообще итоги всего 20-го. Вот, но мне очень нравится идея. Я давно все хочу про финансовую грамотность, что-нибудь выиграла, но, может быть, ваш однополчение, хотела сказать. Но, в общем, из Улан-Удэ молодой человек. То, что спрашивали, ответила? Как вы именно помогаете своим потенциальным предпринимателям, да? То есть проводите какие-то курсы, тренинги, встречи, как
оказываете помощь? Ну, смотрите, мы объявляем конкурс раз в год весной. И те, кто доходит до полуфинала, мы их обучаем, привозим в Москву 2 раза, там 2 модуля. Первый, потом много онлайн-вебинаров, и второй. И считаем, что уже внутри конкурса полезно людям поучиться, и они и к финалу лучше готовы, и даже если они дальше не прошли, они эффективнее работают. А те, кто нас выигрывают, получают деньги до 1 200 000. Ментора присоединяется к нему на год. Разрабатывает систему оценки эффективности именно социальной части, да, и развития организации. То есть мы не то, что видим, как он наши деньги тратит, а нам важно, чтобы человек в течение года эффективно работал. И чаще всего мы этих людей предлагаем им продлиться на 2-3 год уже без гранта. То есть это деньги, это консультация, это менторство, это обучение в Москве, это пиар, и мы хотим, чтобы они между собой обменивались опытом, то есть мы стараемся создать условия, где они будут расслабленно общаться. И у вас, кстати, здесь есть, как правильно называется, центр социальной сферы. Может быть, если у кого-то опять-таки есть какая-то затея про какой-то свой проект, можно почитать там все то же самое, только на местном уровне. Ну, в смысле, что обучение там точно какие-то есть. И вот вечером к ним пойду, узнаю побольше. Да, называется «Мой бизнес», находится в новом Где в новом? в Наше не новом. новом бизнес-центре, здесь, который недалеко, Гринвич называется. Ну, можно загуглить просто. Мой бизнес. Я бы, если у вас есть свой социальный проект, начала бы с похода туда и почитала бы про Social Impact Hub, а потом уже подавалась бы нам и еще куда-нибудь. Как называется сейчас? Мой бизнес. Мой бизнес и Центр инноваций социальной сферы – это одно явление. Минэк дал задание всем регионам у себя такое открыть. И кто-то больше, то есть мой бизнес, насколько я знаю, помогает просто предпринимателям, а Центр инноваций социальным, но чаще это в одно соединять, ну, как минимум, пространство. Революционное нет, но не суть. Да, и можно найти в Фейсбуке Мария Ханхунова. Да, но Маша, наверное, такая, потому что некоторые знают. Можно ли еще логин? Ну, ЦИС, да, Центр инноваций социальной сферы, это вот то, что сейчас во всей стране пытается со стороны государства внедрить, чтобы развивать соцпроекты. И у них бывают бюджеты. И насколько это я знаю, это зависит от региона. То есть бюджет региональный иногда кому-то достается, и они с ним хотят гранты раздать, хотят. Ну, в общем, у них у каждого свои индивидуальные процессы, и я точно поэтому не знаю, где что. Бывает, что нету. Как пошло, короче. Вот, но как минимум можно поводить там жалом, потому что вот я знаю, что Ленобласть, наоборот, им дали деньги на гранты, а они не могут раздать. И вдруг у вас тоже так. Да-да, они такие, ну прям у них что-то проблема. Еще кто-нибудь? Или пойдем на переменку, или как это называется в университете? Счастливые журналисты. Это хорошо. Ребят, если у кого-то есть какие-то идеи, хотел как раз стартовать со своим проектом, то у вас уникальная возможность сейчас просить у Жени консультацию. Да. Да, я могу еще просто. Да, потому что мы практиковали на самом деле такой опыт уже здесь в Бурятии, и вот несколько проектов, которые участвовали в Бурятии, они прошли по финалу этого конкурса. Но это не значит, что вам обязательно принимать участие в этом конкурсе, да, если вы обращаетесь к Жене. В принципе, какие-то идеи, какие-то мысли можно с ней обсудить свободно. Да, давайте так сделаем, что кто хочет тусуется, а кто Я хочет... чекиз хотела. Да, мы можем просто болтать на неформально. Да, ну спасибо вам большое, мне очень понравился вам рассказ, и так приятно, как много таких глаз заинтересованных смотрят вообще. Истинное удовольствие. Ну и что, хорошего дня, и что там у нас понедельник, хорошей недели. Хорошего тебе года. Вот.